Программа «Пациент» в эфире. Здравствуйте. В честь Международного женского дня мы решили познакомить вас с несколькими женщинами, жизненные пути которых тесно связаны с медициной. Каждая из них является ярким примером того, как женщины могут достигать успеха и признания в своей профессии. Звучит банально, но это желание помогать людям, которые абитуриенты воспевают перед поступлением в медицинский институт. Но ведь это правда. Именно для этого врачи находятся в больницах, принося пользу людям, которые приходят к ним за помощью. Давайте послушаем, что женщины-медики думают о своей профессии, о пациентах. Врач-хирург Республиканской детской больницы города Сухум Зита Абба всегда знала, что свою жизнь свяжет с медициной, хотя в семье не было врачей. Родилась она в Сухуме, школу окончила в 1993 году в Новом Афоне. Когда пришло время делать выбор профессии, она не колебалась. Все начинается с каких-то игр. Ты начинаешь играть там во врача, потом это больше нравится, ты вовлекаешься в это. Ну и как-то сам по себе выбор был, во всяком случае, в моем случае, он был уже очевиден. Родители приветствуют, что в их семье будет доктор. Это, наверное, в определенной степени какая-то гордость, в первую очередь, наверное, для них. Да и вообще это же удобно. Да, это удобно. Наверное, как-то вот так, да. Во всяком случае, меня никто не отговаривал, а наоборот поощряли. Зита Абба поступила по лимиту в Кабардино-Балкарский государственный университет на медицинский факультет. Учиться мне было нелегко. Это огромный труд. Учеба на медицинском, говорит она. С выбором специальности хирурга Зита определилась сразу. Но чтобы прийти к детскому, ей понадобилось время. Вот у нас был цикл госпитальная хирургия. У нас был один очень сложный, молодой, сложный пациент, в которого было вложено очень много труда. 3 месяца хирургическая бригада помогала пациенту выйти из его тяжелого состояния. И вот наши 5-минутки начинали с доклада вот про этого пациента. И когда его выписали, это было очень большое достижение. Тогда это была серьезная травма. Многие инструментальные методы исследования, новшества только-только начинали внедряться. И вот он выписался, слава богу, все хорошо, замечательно. И мы дежурим с студентами. И этого пациента привозят с ножевым ранением. И пациент скончался от кровотечения. Он таким образом со своими друзьями справлял свое выздоровление. Начали за здравие, кончилось вот тем, чем это... Это было, знаете, не знаю как, но на меня это очень сильно повлияло. Конечно же, в первую очередь жалко человека, который молодой человек, вот так вот, по глупости умер, погиб. Но и при этом ты видишь, вы поймите правильно, это огромный труд, который был в него вложен. Доктора меня поймут. И дальше мы как-то пришли не на цикл педиатрии, а на цикл детской хирургии. Ты видишь детей, которым ты помогаешь, и ты видишь результат. Дети, они же не обманывают. Найти общий язык с детьми мне легче, чем со взрослыми. И я себя гораздо комфортнее чувствую с детьми, чем со взрослыми. После учебы годы интернатуры в Нальчике, после работы детским хирургом в Гагарской больнице. Затем в Нальчике проработала 8 лет и 2 года в Санкт-Петербурге. Но она всегда знала, что вернется на родину. И вот уже 12 лет Зита Леонидовна работает в Республиканской детской больнице. Весь свой опыт и знания я копила для своей страны, говорит она. Лечить детей – это большая ответственность. И если дети не будут доверять тебе, то и выздоровление затянется
поэтому в моей профессии главная любовь к детям, говорит доктор. Понимаете, нет понятия, ты там жертвуешь чем-то, не жертвуешь чем-то. Это твоя жизнь. Если тебе нравится, ты это делаешь. Это не есть же, никаких жертв нету, поверьте мне. Тебе либо хорошо, либо нехорошо. Да, ты устаешь, да, ты там иногда злишься, но это все очень второстепенно. Не нравится — уходи. Все. Что может быть лучше выздоровевшего ребенка? Слушайте, что может быть лучше в жизни? По-разному благодарят. Когда тебя искренне обнимают, они отдают часть своей энергии. Благодарят и, ну что вы имеете в виду? И могут и финансово отблагодарить, спасибо им большое. Могут сделать подарок, разные формы благодарности. Но ты это делаешь независимо, потому что ты просто это делаешь. Работаешь на свою совесть. Чем лучше ты сделал свою работу, тем ты спокойнее спишь. Хирургия считается традиционно мужской специальностью, но доктор Абба с этим не согласна. Меня учили ремеслу женщины-специалисты. Они давали мне фундаментальные знания и вселяли в меня уверенность в себе, говорит она. А вообще не важно, мужчина или женщина. Главное, чтобы доктор был профессионалом. Стоит отметить, что коллектив больницы в основном женский. И в таких специальностях, как хирургия, анестезиология и реаниматология, трудятся и женщины. Назя Идетовна Кация. 50-летие, да, мы недавно справляли? Да. 50-летие в детской хирургии. Представьте себе, этот человек начинал свою работу в детской хирургии в республиканской больнице. Айбашрал Халгет, Айбашрамыштар, вот абре больница, Айкуршура, Айзгараячун. Это люди, которые меня очень многому научили. Вот уже нету сейчас Елены Владимировны Чагрян. Знаете, вот когда вот приходит сложный какой-то больной, Лен, как думаешь, справимся? Это уже взгляд человека, опытного, понимаете? Назя Идетовна, как вы думаете? Вот так сделать. Это люди, которые тебя вот с малолетства ведут тебя, понимаете? Вот с них начинается наше становление. Конечно, я вам говорила, что мне всегда везет с людьми. Мне всегда везет с людьми, да. И нам очень повезло. Это командная работа. Самый надежный тыл мой – это вот они. Это вот Саида Адли, про которую я вам рассказала. Приобретение. Что бы ни произошло, их надо заслужить. Вот если к тебе приходят хорошие люди, значит, тебе их Боженька не просто так прислал. Их тоже надо заслужить. Профессия врача, что бы ты ни сделал, на процентов 60-70 зависит от медсестер. Ты можешь зайти, медсестра может, что-то мне не нравится этот ребенок, что-то мне вот здесь не очень, как-то вот так. Уже они помогают. Это невозможно, переоценить труд медсестры никогда невозможно. Сколько бы вы хорошего в адрес женщин не сказали бы, в адрес женщин-медсестер, никогда вы не ошибетесь и не скажете много, только мало будет. Поэтому, да, Идетовна. Если не медицина, то история и археология. Очень люблю эти направления, признается Зита Леонидовна. Когда есть свободное время, она с удовольствием изучает эти науки. Ну и, конечно, любимый персонаж – это доктор, правда, литературный. Один из главных героев остросюжетного произведения Глории Нейджи «Дом в Хамптоне» – врач-психотерапевт, чьи слова ей запали в душу навсегда и стали неким ориентиром в профессии. Я был хорошим доктором. У меня были хорошие пациенты. Мы удачно выбрали друг друга. Мне бы очень хотелось вот в конце моей жизни, наверное, вот так вот сказать. А что значит хороший пациент? Вы знаете как? Жизнь тебя сталкивает с разными людьми. Но и люди разные, но ты должен найти подход к любому человеку, кто бы к тебе ни пришел. Я даже до сегодняшнего дня могу вам сказать, когда я вот задумывалась над этим, я над этой фразой тоже долго задумывалась. Вот, хорошие пациенты,
Ну, там надо почитать эту книгу, чтобы понять, что она... Но мне, опять же, мне везет с родителями, с детьми. То есть мне Бог присылает тех, с которыми мы находим общий язык. И поэтому, когда они приходят, когда они уходят, Боженька, большое тебе спасибо за вот наше общение. Они пришли вот с одним, но я еще говорю одну фразу: присылай нам тех, с которыми мы можем справиться. Хотя бы, чтобы они отсюда ушли лучше, чем они пришли. Любой пациент – это книга, ну, как бы это задача, не знаю, ты должен, если ты хочешь помочь, ты будешь думать, как это помочь. Ты не можешь знать все. Для этого на сегодняшний день есть СМИ, есть друзья, есть твои учителя, куда ты позвонишь, куда ты... И когда родители видят, что ты хочешь помочь, но они же понимают, что не всегда все получается, как ты хочешь, и не всегда мы здесь можем помочь. Но мы всегда на связи, и все. И уходя, если они тебе говорят спасибо, но они пришли ко мне, важно, чтобы они от меня ушли, сказав спасибо. Значит, мы удачно выбрали друг друга. Все мы, я и мои коллеги, ежедневно делаем свою работу, спасаем жизни детей и тем самым вносим свою лепту в укрепление здоровья нации, говорит Зита. Это рутинная работа, не требующая героизма, убеждена доктор. При этом она считает, что каждый на своем месте должен добросовестно, профессионально и ответственно выполнять свою работу. И это будет лучшим вкладом в развитие и становление страны. Знаете, я недавно себя поймала на мысли, когда говорят, вот, давайте пожелаем друг другу терпения. Мне кажется, если ты просишь Бога терпения, желаешь терпения, значит, ты, соответственно, просишь чего-то, за что ты должен терпеть. Вот и я желаю, чтобы нам было как можно меньше поводов проявлять вот это свое терпение. Я желаю какой-то легкости. Но мне кажется, вот этого нам очень не хватает. Время очень сложное, и пожелать им спокойствия. Пожелать им сегодня женщины Абхазии, если их сравнить, что в послевоенное время, ханача, как мы говорим, псоуик, псхан, Аджаба, Дуирбахез, научить своих детей в послевоенное время очень сложно. И сегодня тоже это сложно. Женщины огромный вклад вкладывают в своих детей. Нету большего бонуса как для отца, так и для матери, как счастье их детей. Я желаю им счастья их детей. Еще одна наша героиня – главный врач санэпидемстанции города Гудаута с 40-летним стажем. Профессиональная, требовательная и ответственная Инга Чанва. Еще будучи пятиклассницей Бамборской школы, она решила, что будет врачом. А с 9 класса основательно готовилась по предметам, необходимым для поступления в институт. В тот год в Ленинградский санитарно-гигиенический медицинский институт был большой конкурс. 6 человек претендовали на одно место. Гудаутская девочка на общих основаниях сдала экзамены и успешно поступила в этот престижный вуз. Мы когда поступили, нас декан собрал и говорит, студент мединститута должен учиться на 5 и 4, а вообще в основном на 5. 3 к вам никто ходить не будет. Больной к вам не пойдет строже. А 2, говорит, это можно, потому что вас выгонят, и все, и вы попрощаетесь. Эта профессия очень сложная, она тяжелая, и поэтому нужно очень серьезно, а не так, чтобы случайно оказаться в этой профессии, и нужно любить эту профессию. Абхазцев тогда там в основном все заканчивали Москва, и то это было тоже мало, заканчивали другие вузы, там Ростов, Тбилиси, Донецк, вот Харьков у нас вот был, и вот, а Питер очень сложно. Вот знаю, что Ада Фератовна закончила педиатрический, вот мы параллельно вместе с ней учились, она закончила педиатрический, а так вообще сложные вузы, и поступать туда тоже, конечно, тяжело, и отношение к медицине совсем другое.
После учебы она по распределению проработала в разных областях России. Практикующему врачу нужно начинать с земской, сельской медицины. Ведь это основа основ, и специалисту дает многое, считает Инга Викторовна. По возвращении на родину она собиралась устроиться на работу в Дурипжскую больницу. Но тогдашний министр здравоохранения Вианор Кабба решил, что такой специалист необходим в санэпидемстанции. И таким образом решил ее судьбу. «Профессия меня выбрала», – шутит Инга Викторовна. К тому времени она уже была замужем, матерью 2 детей. И такая ответственная должность забирала много времени, но ее семья всегда оказывала ей поддержку. Хозяин семьи, да, так будем говорить, очень помогал. Вот. Я на руководящую должность пришла в Анзет, Кыртуанарихас, да, грузин был. Потом сразу тут же автоматом, это мне было 30 лет всего, и я пришла на эту должность. Но пришла в любой работе, конечно, у меня была очень сильная команда. Мы как-то в одно время, кто-то на 2 года раньше закончил, кто-то вместе со мной закончил, это Донецк, Харьков, Москва, и команда была сильная. Это один руководитель, он ничего не решает. Это были кадры очень сильные. И вот, мы работали, и у нас же рабочие тут, особенно в летний сезон, когда начиная с марта месяца уже подготовка к курортному сезону, у нас же около 30 пионерских лагерей было здесь, в районе. И поэтому у нас практически ненормированный рабочий день был. Потом мы в субботу работали. И поэтому, конечно, полная такая вот отдача была. Мне помогали, мне моя семья помогала. Помогали моя мама помогала, помощь шла со всех сторон. До войны эпидемслужба была очень влиятельной. Часто бывало, что по итогам проверки снимались должности, закрывали курортные объекты. Санэпидемстанции не только согласовывали функционирование водопроводных и очистительных сооружений, эпидемиологи активно участвовали в реализации этих проектов. Велась также научная работа. В штате были 92 специалиста. К сожалению, после войны многие уехали. Но руководителю службы удалось сохранить костяк коллектива и организовать работу. В стране много проблем, которые нужно решать поэтапно, но самое основное – необходимо внедрять профилактическую медицину. Без этого ни о каком здоровье нации говорить не приходится, убеждена Инга Чанба. Профилактическая медицина – это все. Сегодня мы что имеем? Вы посмотрите, сколько онкологических заболеваний. Вы посмотрите, вот даже и в России, да, вот был институт Блохина, онкологический центр, на 1-м этаже было детское отделение. А все остальное, в остальных городах были только диспансеры. А сейчас посмотрите, что делается. Открывают, а дальше о профилактической медицине нет. Ведь ни один продукт не поступал в реализацию. Санитарная служба следила за качеством продукта, начиная от молочно-товарных ферм, вот как доение происходит, и как идет ли загрязнение или нет, доярки имеют медосмотр или нет, и дальше уже на прилавок поступает молзавод, на прилавок качества продуктов. Так и все было. Это все, к сожалению, 85-90-е годы, как все остальное уничтожили, все это уничтожило. Сейчас непонятно, что едят, какие стандарты, что, ничего абсолютно. Вообще в России всех стандартов. В последнее время мы старыми стандартами пользуемся, а в России все отменили, ничего нет. И поэтому, естественно, и детская онкология. Очень мы за это переживаем. За эти мы старые кадры, которые остались, мы смотрим, ничего, да ты хоть 10 онкологических построй больниц в Москве, если не займешься причиной и следствием, откуда это происходит, никто же, ни один лечебник не справится с этим. Сегодня работники Гудаутской СС под управлением Инги Чанба проводят серьезную работу, в том числе и разъяснительную. Сотрудники выезжают в подведомственные ФАПы, встречаются с жителями сел, рассказывают о пользе здорового питания, о необходимости вакцинации. Инга Викторовна призывает население сконцентрироваться на здоровом питании и организации домашних хозяйств. Почему наши дети получаются, когда лечение, мы говорим, что не помогают лекарства там.
Этот антибиотик не помогает, другой антибиотик не помогает. Мы об этом говорим. А почему? Потому что все вот эти мясные продукты, особенно вот куры, да, они содержат антибиотики. Там гормоны, там антибиотики. Вот и получается резистентность к этим антибиотикам. И поэтому, конечно, нужно на это очень большое... Мы у себя в районе, вот мы по телевизору выступаем, и нашу санпросветработу ФАПы проводят. Мы говорим но, к сожалению, сегодня очень тяжело донести до нашего населения что-то, это очень сложно. Санэпидемстанция борется с очагами болезней и паразитами, которые их переносят. Это своеобразный центр гигиены и эпидемиологии. В период пандемии коронавирусной инфекции, благодаря личным профессиональным качествам Инги Чанба, в короткий срок удалось организовать работу ковид-госпиталя и принять необходимые профилактические меры в районе. И сегодня служба во главе с Ингой Викторовной стоит на страже здоровья населения. А курортная сфера, чтобы была санэпидемстанция, госорган со сложной структурой и разветвленной иерархией внутри системы. Всеми отделами и филиалами руководит главврач. Помимо руководящего персонала, в службе трудятся специалисты различных направлений, лаборанты, врачи и другой медперсонал. Коллектив здесь в основном женский. Мы давно знаем друг друга, и поэтому руководить мне легко, говорит Инга Викторовна. 8 марта – праздничный выходной день, поэтому все сотрудники накануне после основного рабочего дня поздравят друг друга. Вот, и поэтому нам нужен мусороперерабатывающий один завод на Республику Абхазия, а в остальных нужны сортировочные площадки. Без этих вопросов мы не сможем двигаться. Я это на всех уровнях говорю, потому что это самые главные вопросы. Каждый год у нас идет рост инфекционной заболеваемости. Идет это загрязнение, ну, я не знаю, потом вы можете убрать или что, я не знаю, загрязнение колоссальное. Ну, вы представляете, от псода и ингура у нас ничего нет. У нас ничего нет. Это все идет туда. Что бы мы ни трогали, а рост идет койко-мест, гостиниц у нас прямо не по дням, а по часам растут. Мы же мониторим море, мы берем анализы. Вот с 23 июля, где-то с 20-х числах июля, июнь, в зависимости от того, еще если это раньше жар тянут, от погоды, у нас начинается все. У нас каждый в здравнице болеет. И поэтому эти вопросы все мы должны решить. Я не знаю, может быть, кому-то это нравится, кому-то это не нравится, но я говорю это на всех уровнях. Это просто, что это необходимо. Водоснабжение доброкачественное, водоотведение, очистные сооружения, мусор. Это просто. Мы сейчас, да, это просто вопросы, это неотложные вопросы. Санэпидемстанция – госорган со сложной структурой и разветвленной иерархией внутри системы. Всеми отделами и филиалами руководит главврач. Помимо руководящего персонала, в службе трудятся специалисты различных направлений, лаборанты, врачи и другой медперсонал. Коллектив здесь в основном женский. Мы давно знаем друг друга, и поэтому руководить мне легко, говорит Инга Викторовна. Любой руководитель должен очень хорошо знать работу. А когда ты свою профессию хорошо знаешь, уже и подчиненный будет по-другому относиться. Уже другое отношение подчиненного, потому что ты же практически работу проверяешь. Акты, вот видите, все у меня вот лежат, я акты все проверяю, читаю их, замечания делаю. И все это. Это профессионализм. Ну, строгость должна быть. Строгость, требовательность к себе и уже дисциплина. Дисциплина, в первую очередь, это самодисциплина, и потом уже ты сможешь смело требовать все от этого. С самого себя надо всегда начинать, и к самому себе быть требовательным, а потом уже дальше уже пойдет. 8 марта – праздничный выходной день, поэтому все сотрудники накануне после основного рабочего дня поздравят друг друга. Хочется поздравить всех женщин, чтобы
وخوشة حبستازا ربزيخت حبرتاب صح زجيرحو وبري من шалахет, хабзихет, атагыла, абри во всем мире атагыла, вы же видите, какое напряженное, да, мы все за это переживаем тоже, чтобы женщины все чаще улыбались и были счастливы по-женскому. Сегодня в Абхазии много женщин в сфере медицины. И 8 марта – прекрасный повод выразить благодарность нашим замечательным докторам, представительницам прекрасной половины человечества. Пожелать каждой из них любви, здоровья, душевной теплоты и красоты. На этом я прощаюсь с вами. Хороших всем выходных.